Печь-камин Aston 11 киловатт, спешу предложить вашему вниманию, недорогой, менее 40 тысяч, интересный вариант. Смотрите, два варианта расположения дымохода, верхний и задний. Изготовлен из котловой стали 09 Г2С, легированный кремнием и марганцем. Имеет первичную подачу сверху и снизу воздуха. Осуществляется режим интенсивного или длительного горения, а также режим ходового горения. Присутствует дождик печных газов. Причем, смотрите, ручка позволяет перекрывать его. Для чего это сделано и чем это хорошо по сравнению с тем, когда этого нет. Дело в том, что пока воздух для дожига не нагрет до 300 градусов, он не производит дожиг. Просто смешивается с продуктами сгорания и вылетает в трубу, образует дополнительный конденсат. Поэтому пока печка растапливается, воздух для дожига не нужен. Ждите, пока каналы подачи прогреются до необходимой температуры. Газоплотная дверка, которая очень легко открывается, снабженная стеклокерамикой Shot Robox. Обратите внимание, для футировки печи используется не шамотный кирпич, а вермикулитовые плиты. Что это важно для потребителей? Почему? Во-первых, толщина не 5 сантиметров, как в случае с шамотом, а 3. И плюс то, что вермикулит проводит тепло лучше, чем шамот, соответственно, больше тепла попадает по двум этим причинам в помещение. Это первое. Во-вторых, меньшая толщина позволяет положить при тех же размерах больше дров. Вот вы видите отверстие для подачи вторичного воздуха для его дожига печных газов. Отсекатель, дефлектор также сделан в виде вермикулитовой плиты. Это тоже очень здорово, потому что это самый термически нагруженный элемент. Если бы будущий он сделан из стали, он бы быстро прогорел. Ну а дальше все просто. Цельный ящик и моя любимая, соответственно, арочка для хранения и просушки дров. Ну, а все эти видео, а также все статьи, которые я пишу по банно-отопительной тематике, вы можете увидеть только у нас в группе ВКонтакте, ссылочку на которую вы можете увидеть в описании под этим видео. Всего вам доброго!